221 Мерседес с ужасным скрипом. Ужасным скрипом. Это все усиливается и усиливается. Стоят колодки производства Трактек, диски тормозные передние, новые фирмы Трактек. Задние тоже колодки фирмы Трактек. Задние диски фирмы Текстарт. Все новые, диски новые. Ну это что? Заезжает машина на подъеме, сейчас будем менять их на оригинальные. Все это бесполезно, все с масками, да, все, что намазано.